Я, как специалист по технике и безопасности, показываю вам. Берете вот какую-то хрень, берете и накрываете вот так вот. Все, кислород не поступает, то есть он тушится. Та-дам! Теперь надо... О, так, подождите, куда я ее выкину? А теперь смотрите внимательно. Вот так вот осторожненько, вот так. Потихонечку, вот так вот. Выгребаем все. А, погоди! Хуёвый ты, техник безопасности. В общем-то, как-то так. Пользуйтесь моими советами, ведь однажды